Лара, у тебя есть минутка? Нужны твои таланты. В чем проблема? Птица должна была принести отчет о передвижениях захватчиков. Нам жизненно важно оставаться на шаг впереди них. Но чертова птаха потерялась из-за радиовышки. Какие бы волны ни испускала эта дрянь, чувство направления у птицы она сбивает. Наш информатор убит. Нам нужно получить эти данные, чтобы его смерть не была напрасной. Я знаю, ты можешь выследить эту чертову ворону не хуже любого охотника. Сделаешь это? Сделаю все, что смогу. Буду очень признателен. Вы первыми зажгли звезду «Прогресс». Это во славу космонавтов. Кровь. Кто-то ранен? Есть кто? Выходи. Тут безопасно. Где же ты прячешься? Нужно поискать следы. Прячется где-то здесь.
нашла птицу? Нам... Я наконец-то нашла твою птичку. Вот сообщение. Так, то, что надо. Пути снабжения, маршруты патрулей. Устроим засаду. Мы в долгу перед тобой, Лара. Все мы.